Глава 7. Нападение нового богословия. Первое заблуждение нового богословия основано на старом августинском учении о возникновении греха. Описывая вмененный всем потомкам Адама грех, делается признание, что каждый родившийся ребенок несет не только накопленную вину, но и такую порочную природу, что человек не может перестать грешить вплоть до второго пришествия. Таким образом, возводится основание для объяснимого нарушения закона, и вину за нарушение несут безответственные гены и гормоны. Вот это первый удар по закону Божию. Это начало отступления делает необходимым вводить и другую искаженную истину. Если всем потомкам Адама вменена вина, тогда Иисус также становится виновным, как только родился. Этого, конечно, никогда не было. В этом случае он никого не смог бы спасти, он сам был бы грешником. Католическая церковь, тщательно следя за этим вопросом, изобрела учение, носящее имя непорочного зачатия, которое исключает Деву Марию от принятия Адамова греха. Новое богословие принимает древнее протестантское объяснение католического происхождения и провозглашает, что Иисус был просто рожден с Адамовой непавшей природой вместо Авраамовой, Давидовой или Марииной. Это не только противоречит многим библейским указаниям, но также оставляет каждое дитя Адама без какой-либо надежды преодолеть грехи. Оно оставляет человеческий род без единого воодушевляющегося примера совершенного послушания, за исключением каждой нам природы, полностью неизвестной кому-либо, рожденному с тех пор, как согрешил Адам. Если Иисус не осмелился противостоять искушениям падшего человека в его смертном теле, то как тогда любой смертный может обрести победу над искушениями? Такое учение добавляет масло в огонь сатанинских обвинений, что Божий закон слишком строг, потому что можно было бы повиноваться. Это второй удар по закону Божьему. Для Сына Божия было бы безграничным унижением принять на себя человеческое естество. Даже в тот период времени, когда Адам был еще в раю. Но Иисус принял на себя человеческую природу тогда, когда люди уже были обессилены грехом на протяжении 4000 лет. Как и каждое дитя Адама, он подчинился закону наследственности. На протяжении 4000 лет человеческий род все более и более ослабевал телесно, умственно и морально, и такое обессиленное грехом тело и принял на себя Христос. Он принял на себя плоть человека, испорченного грехом, чтобы в этой разрушенной оболочке дать нам пример непорочности. Только таким путем мог быть искуплен человек из глубокой пропасти греха, в которой он находится. Желание веков, глава 4 и 12. Как эти два первых извращения соединены с дальнейшими нападками нового богословия на закон, может показаться странным, что хотя они и отображают Иисуса в природе, очень отдаленной от нуждающегося человечества, но эти профессора нового света утверждают,
что Христос в состоянии вменить грешнику все заслуги Его святой жизни, включая и Его повиновение посредством Его искупительной смерти на кресте. Это звучит как новое доброе богословие, но посмотрите на него более внимательно. Они называют эти вмененные заслуги Христа праведностью по вере. В то же самое время освящение преднамеренно исключается из этого понятия о милости. Сторонники Нового Света заявляют, что повиновение совершенно отделено от требования спасения и принятия Христовых заслуг оправдания, приобретенных посредством креста, есть единственная работа, требуемая для входа в Божье Царство. Таким образом, подчинение божественному закону оказывается необязательным в опытах спасения. Это третий удар по закону Божьему. При уделении внимания наделяемой праведности искупительная смерть Иисуса на кресте рассматривается как законченная работа искупления. Он сделал для нас все, включая совершенное повиновение. И все это считается нашим достоянием, когда мы принимаем Христа верой. Закончила ли смерть Христа работу искупления грешников? Нет, она дала лишь совершенную жертву. Принесение в жертву беспорочного агнца было сделано раз и навсегда, но окончательное искупление не будет завершено до тех пор, пока кровь не будет внесена во святое святых и не будет вычеркнута запись всех грехов. В послании к евреям апостол Павел недвусмысленно говорит, что Иисус вернулся в небесную скинию служить со своей собственной кровью для исполнения прообразов, совершавшихся в обоих отделениях земной скинии. Ходатайство Христа за человека в небесном святилище составляет такую же неотъемлемую часть в плане спасения, какой была и его смерть на кресте. Посредством своей смерти он начал эту работу, для завершения которой после воскресения он вознесся на небо. Великая борьба, глава 28. Эта работа продолжается и сегодня. Что представляет из себя это служение? Для чего оно нужно? Как оно превосходит работу, которая была проводима в земном святилище? Служение в земном святилище было лишь прообразом, но истинное служение совершается Христом в небесном святилище, ибо жертвы козлов и тельцов не могли сделать совершенными приносящих их. Закон, имея тень будущих благ, а не самый образ вещей, одними и теми же жертвами каждый год постоянно приносимыми, никогда не может сделать совершенными приходящих с ними, иначе перестали бы приносить их, потому что приносящие жертву, бывшие очищены однажды, не имели бы уже никакого сознания грехов, но жертвами каждогодно напоминается о грехах. Ибо невозможно, чтобы кровь тельцов и козлов уничтожала грехи. Евреям 10 глава с 1 по 4 стих. С другой стороны, апостол Павел провозглашает, что истинный первосвященник небесной скинии уничтожит грехи и сделает человека совершенным, ибо он одним приношением навсегда сделал совершенными освящающих. Евреям 10:14. Таким образом, открыта величайшая необходимость
первосвященнической работы Иисуса в небесной скинии. Она необходима для того, чтобы вычеркнуть грехи из памятных книг и сознания поклоняющихся в духе и истине. В последнем примирении грехи истинно кающихся должны быть изглашены, уничтожены из отчетов небес, чтобы не вспоминать их больше и чтобы они не приходили на ум. Патриархи и пророки, страница 358. Грехи их пошли уже раньше на суд и были изглажены, и они не могут вспомнить их. Великая борьба, страница 620. Сторонники нового богословия утверждают, что искупление было закончено на кресте, поэтому нет ныне никакого примирения служению небесного первосвященника во святом святых. Данная точка зрения отрицает как нужду в освящении человека, так и средства, служащие для этого освящения или совершенствования. Отвергая служение в двух отделениях небесной скинии, новое богословие отвращает внимание от возвышенного места, где находится закон под крышкой благодати в ковчеге. Неудивительно, что нет необходимости в освящении, в таком учении об оправдании верой. Закон принижен в этой схеме спасения. Это четвертый удар по закону Божьему. Что можно сказать о совершенстве, предлагаемом верующему человеку на основании служения в небесной скинии? Большинство новых богословов отрицает учение новой победы над грехом во плоти. По-ихнему, если ты родился, то родился уже грешником. Грех пребывает в каждом падшем теле или уме до тех пор, пока не произойдет преображение при втором пришествии Христа. Принимая это во внимание, легко увидеть, почему освящение отвергнуто. Если невозможно преодолеть грех, тогда очевидно, что Бог принимает человека с его грехом. Но в какой степени Бог принимает грешного человека? Оставлено ли человеку решать, какие грехи он может победить, а какие не может силой Иисуса Христа? Как человек может быть уверен, что грех, с которым он живет, может быть или не может удален с его верой и его усилиями? В действительности в Библии нет указаний, что кто-либо должен перестать совершать только одни грехи или сократить количество других. Иисус сказал женщине, взятой в прелюбодеянии: «Иди и впредь не греши». Он не сказал ей сократить число прелюбодеяний. Если я верю, что некоторые грехи невозможно преодолеть, то, несомненно, буду напрасно тратить время, удаляя их из моей жизни. Видите ли, какая кроется опасность в понятии, что не любой грех может быть преодолен силой Господа. Я стал терпеливей к этому греху и обманываю себя, полагая, что Бог примет меня с ним. И как легко будет для моей бедной человеческой природы избрать любой грех, который я не хочу оставить, и назвать его непреодолимым. Будет ли правильно думать, что Бог может дать победу над некоторыми грехами, которые, можно, неглубоко укоренились в моей плоти, но не хочет освободить меня от других? Это понятие чуждо Слову Божьему.
Единственное, что необходимо сделать с грехом, это избавиться от него и провозгласить победу над ним. Безответственное заявление, что дети Божии могут продолжать грешить до пришествия Христа, не только является отрицанием Слова Божия, но и большой поддержкой для древней лжи сатаны. Это пятый удар по закону Божьему.